Приветствую вас, друзья, на моем канале. С вами Ева. И я поздравляю вас с 8 марта. Сегодня женский день. И я хочу поздравить всех нежных, чувственных, тонких, эмоциональных созданий, которые просто без нас, без женщин, этот бы мир, конечно, был бы совершенно другим. Мы этот мир создаем, мы этот мир заставляем цвести, вдохновляем, творим своими эмоциями, воссоздаем, украшаем и так далее. Можете продолжать бесконечно. Но, в общем, сегодняшнее видео я хочу посвятить женщинам и хочу сделать для вас, передать прям сегодня утром, поняла, что вот мне прям сразу пришла эта колода «Магия сердец», оракул. Сегодня хочу посмотреть на этой колоде, какое послание от Вселенной для вас есть, для вашей женской энергии, вот именно для вас, именно для вашего сердечка, именно для вашей женской части, какое послание есть для вас Вселенной. Вот. Я сделаю, как обычно, два варианта. Мне вот прям сегодня пришла эта колода. Во-первых, она очень сексапильная, эта колода. А во-вторых, смотрите, сразу же на торце приходит любовь. Сегодня, на самом деле, я думаю, что у большинства женщин будет очень светлый день. И, конечно же, вас поздравят. Я думаю, что даже если у вас там с утра не будет каких-то поздравлений, сообщений и так далее, даже вы зайдете в соцсети, или что-то, вот я вижу, что вот у вас возникнет такая теплота в душе, надежда, даже если вы сейчас не в паре, у вас возникнет сегодня сейчас такие светлые энергии после коридора затмений, такое идет, знаете, вот такая, так можно манифестировать, так воссоздавать вообще совершенно любые свои желания. Главное себе честно в них признаваться. Сейчас вообще такой период абсолютной откровенности, честности с самим собой. И все силы Вселенной просто толкают, чтобы вы позволяли себе, разрешали себе думать, мечтать, воссоздавать все, что вы хотите. Ну что, выбирайте, как обычно, два варианта. Я советую слушать оба, потому что в каждом вы можете найти какое-то свое сообщение для разных периодов своей жизни. Вот. Ну, в общем, пока я настраиваюсь на единичек, вы выбираете. Так, первый вариант. Первый вариант. Ой, какие вы девушки. Первый вариант — это девушки, знаете, ну вот слово крайности плохо, но вы очень контрастные, вы можете быть очень радостной, вы можете быть очень радостной, вы можете быть очень грустная, у вас большие часто эмоциональные перепады, то есть вы очень эмоциональный человек. И я сейчас сделаю небольшую сигнификацию, чтобы вы поняли, что этот вариант для вас. То есть вы достаточно эмоциональные, чувственные, и вот от этих перепадов вы сами иногда можете страдать и мучиться, но на самом деле это создает такую классную, интересную палитру вашей жизни. И на самом деле и мужчины тоже за вами ходят на поводке именно за этой вашей чувственностью, эмоциональностью. И они, как бы, понимаете, они понимают, что от вас никуда не деться. Поэтому ваша эмоциональность, вы должны понять, что это не только, знаете, такая вот, скажем так, тяжелая ноша для вас, и, может быть, иногда для ваших отношений, но это в том числе и... Это в том числе и, знаете, ваша возможность проявляться в этом мире, в том числе как бы с мужчинами, в отношении с мужчинами. Вот, поэтому для вас, видите, такое послание уже первое идет на 8 марта. Вы должны понимать, что вот это ваша черта, это ваша характеристика, это ваш дар. Да, опять это выходит этот поводок. Да, мужчина у вас на самом деле на поводке. Я перемешала, и все равно выпала эта карта. Вот, да, подкаблучник, но у вас мужчины, они действительно вот у вас, понимаете, под каблучком, потому что вы настолько очаровательны, вы столько чувственны, и мужчины не могут позволить себе такой палитр эмоций, и, конечно, их это завораживает.
То есть вы можете создать такую красивую сказку, вы можете создать и нарисовать такую волшебную картину в этой жизни. И мужчины, конечно, очень падки на это. Они понимают, что рядом с такой женщиной, ой, это вообще, это какие могут быть невероятные, скажем так, сказочные какие-то приключения, какие-то открытия какого-то мира, совершенно им до этого неведомого. Поэтому для единичек и для первого варианта сразу же такой совет для вас от Вселенной в этот женский день. То есть ваша чувственность, ваша эмоциональность и ваша порой, скажем так, вам кажется, что вам мешает это, но на самом деле это ваш дар, пользуйтесь им во благо. Опять выходит поводок. Ну, на самом деле, да, вот сразу же я, вы знаете, подумала, что для многих это 8 марта, поскольку прошлый год и этот год, да, это вообще год переосмысления отношений, или отношения выйдут на новый уровень, или, возможно, у вас будут новые отношения. Потому что и загадываете сейчас 8 марта, вообще весь этот март месяц, сейчас был, вы знаете, коридор затмений, был парад планет, было полнолуние, было солнечное затмение. То есть это такие сильные периоды, когда наша энергия все обнажается, все выходит наружу, поэтому загадывайте себе однозначно это. То есть у вас сейчас это стоит как желание. То есть если вы еще не замужем, то однозначно прям вот визуализируйте, представляйте. Каждый день прям представляете вот эту вот красивую картинку, понимаете, а кто в ссоре, обязательно пусть будет у вас примирение. То есть такая душа в душу, чтобы у вас был диалог с мужчиной. Смотрите вот прям вот, знаете, вглубь ситуации и идите в нее через свое женское сердце, через свою интуицию. Да, опять эта карта свадьбы. Вы знаете, вот я как не мешаю колоды, если я продолжаю думать о том, о чем я говорю, в потоке идет эта информация, эта карта снова возвращается, потому что я не договорила. И на самом деле, какое для вас есть тут послание от Вселенной, вы понимаете? То есть вам просто необходимо быть счастливой, поскольку вы очень эмоциональная натура, для вас счастье в отношениях, гармония, это просто, ну это без этого, вы понимаете, есть люди, которые могут сначала там строить карьеру, есть женщины, которые занимаются какими-то делами, а для них семья второстепенна. А есть женщины, которые из отношений, из любви черпают вдохновение для всего остального. Вот вы такая женщина. Вот я, кстати, тоже такой человек. Это послание тоже и для меня сегодня, кстати говоря. Поэтому, да, сегодня послание тоже и для меня отчасти. Поэтому, да. Я думаю, что в этом году будут свадьбы, слушайте. Я думаю, что в этом году у вас будут свадьбы однозначно. То есть эта карта, она постоянно выходит. И я, вы знаете, помните, у меня оставлю здесь ссылочку на какой мужчина по судьбе все время выходил, король чаш. Это король чаш в той колоде, это женская фигура. То есть вы настолько будете счастливы, у вас в вашу жизнь войдет любовь, это прям однозначно. Да, и, понимаете, такая свадьба, что до совместной старости. То есть не любовь, где вы будете уже какие-то усваивать уроки кармические, проходить какие-то, знаете, снова адские круги, какие-то проработки. То есть вы войдете в отношения, где вы сможете с этим человеком идти, понимаете, уже до конца, до старости, до конца своих дней. Разделять с этим человеком свою жизнь. Вот загадывайте сейчас в праздничные дни после коридора себе именно такие отношения. И если уже у вас начинаются какие-то отношения, какие-то наклевываются, то вы сразу строите отношения эти как бы с визуализацией этого, с пониманием, и как бы смотрите на человека, а я бы хотела с ним, да. То есть если даже у вас не возникает с этим человеком желания проходить такой путь, вот с чего мы начали, да, для единичек, тем мы заканчиваем. Понимаете, если вы, вот даже при первой встрече у вас не возникает вот этого чувства глаза в глаза, когда вам хочется смотреть бесконечно, когда вы можете говорить смело, открыто обо всем, когда у вас будет возникать это чувство, ваше сердце откликнется, понимаете, это взаимная любовь. Это не я тебя люблю, или я на что-то соглашаюсь, или ты в меня влюблен, и я как бы хорошо, я принимаю твои ухаживания. Нет, это совершенно другой порядок отношений, совершенно другой порядок любви, понимаете? Вот. Это совершенно другое качество отношений. Давайте вытянем последнюю карту для первого варианта. Вам совет последний, который вам дают высшие силы. Крест. Класс. Вот вам совет, видите?
Видите, женщина, крест, она положила цветут цветы на самом деле, то есть пробуждение идет, и крест мужчина. То есть вам совет, понимаете, перестаньте рассматривать отношения как место, где нужно страдать, где нужно обязательно испытывать боль, понимаете? Если в ваших отношениях это есть, это означает, что вы так видите реальность. Вы подсознательно выбираете именно такую форму отношений. Для вас по-другому быть не может. Вы не видели, может быть, другого в детстве, вы не видели другого примера, но вам нужно, если у вас этого не было в жизни, а поверьте, этого не было у большинства. Мы сейчас идем в период перехода, практически все первопроходцы сейчас, те, кто хочет любви, безусловно, чистого счастья, все первопроходцы. И мы с вами, вот все, кто, поверьте, собрались на этом канале, это люди-первопроходцы. Поэтому вам такой совет: перестаньте смотреть на отношения как на тяжелую работу, как на тяжкий крест, который вам нести до конца дней. Если вам сейчас плохо в отношениях, в которых находитесь, пересмотрите их. И в первую очередь выберите себя для начала, понимаете? Выберите себя. То есть для многих вот эта грань уже прошла, понимаете? Вот у нас было затмение, полнолуние. Для многих вот как раз были в таком состоянии в коридоре затмений. И вот это вот, понимаете, вот эти вот надежды, капельки надежды, они сейчас должны пробудиться в вас. И все будет возрождаться, потому что вот мы, понимаете, вот как ни крути, даже если вы были на грани, был тяжелый момент, понимаете, перейдут отношения, где вы будете, вот видите, по всем чакрам они соединены, сердечная чакра, по манипуре, по вишутке, по всем чакрам, даже по корневой чакре, по всем. Ну, то есть по корневой мы легко соединяемся со всеми, но главное, что, видите, у них есть соединение по сердечной чакре. Это самое-самое главное. То есть не на общих целях, не на инстинкте, не на влечении, да, а на всем этом плюс еще и на сердечной чакре, понимаете? Ну, посмотрите, ну вот какая красота. Ну, вот. Вот прям заскриньте себе вот этот экран, и пусть именно эта картинка останется у вас в памяти, чтобы вы именно так вот правильно представляли себе те отношения, к которым вы стремитесь или которые вы будете создавать у себя в семье, в паре. Вот такое вот послание для первых вариантов. Давайте дальше пойдем. Второй вариант, потому что я смотрю, второй вариант, я даже начала к вам уже так настраиваться. Вы такие девушки, скажем так, деловые. Я смотрю деловые. Если первый у нас вариант был девушки достаточно эмоциональные, чувственные, такие воздушные знаки, водяные знаки, возможно. А второй вариант — это огненные, земные знаки, однозначно, вот даже больше, наверное, да, и огненные. Ну, какие-то у вас планеты в разных знаках. Холодная постель. Да, ну, я же говорю, что вы достаточно такие холодные, вот от вас идет такое холодное состояние, сдержанное, потому что вы сейчас, видимо, в таком периоде своей жизни или в ваших отношениях сейчас вот такой период. Вы так чувствуете отношения, может быть, они не такие, но вы их такими чувствуете, вы чувствуете себя такой, понимаете, вы видите себя такой. Давайте посмотрим, что еще карты расскажут о вас. Да, но на самом деле, вот видите, опять вышла эта карта. Вы на самом деле женщина, которая способна создавать такие связи. Вы думаете, что вы холодная, сдержанная, может быть, не такая эмоциональная, но на самом деле вы человек, который может создавать очень глубокие связи. И это будут, может быть, не такие, вот знаете, эмоциональные порывы, как вот у нас у единичек было. Это люди, которые настолько, знаете, сначала, может быть, у них это все через ум идет, да, но они все равно спускают это до сердца, и они через сердце все пропускают. Поэтому двоечки, второй вариант. Сейчас я еще хочу из потока для вас посмотреть. Ну, вот этот юноша идет, я просто смотрю, что к вам еще, знаете, не так просто подойти. Мужчины ходят, мужчины есть, но они, знаете, сидят так в ожидании, то есть они к вам не могут подойти именно из-за того, что вы можете казаться немножечко холодной, немножко сдержанной. Так, я куда-то смотрю туда, я просматриваю ваше поле, поэтому, когда я смотрю не в кадр, это означает, что я просто, ну, как бы мне так легче читать поле, соединяться с вами, с вашим полем. Поэтому, видите, вот они есть, эти мужчины, и они как бы, ну, хотели бы к вам подойти, но у вас, видимо, может быть такое выражение лица, такая энергия сейчас холодная,
Поэтому совет вам на 8 марта, знаете, так это, оглянуться по сторонам, что происходит. О, мужчины, поморгать, поулыбаться, хотя бы просто, знаете, если вы отвыкли это делать, просто для эксперимента. Вот сегодня улыбайтесь всем, понимаете? Да. Сегодня улыбайтесь всем. Ну да, вот я смотрю, что вы, во-первых, такая вот холодная девушка, и вот эта вот аристократичность, сдержанность, она, может быть, мешать немножко вам в отношениях. То есть позвольте себе больше чувственности, больше игривости. Сейчас 8 марта, будут вам делать комплименты. Так, что у нас тут выскакивает? Так, вот эта вот карта мне понравилась. Что-то сразу она мне... Ну да, вот сейчас я вам скажу. То есть она, понимаете, вот сразу будет идти вот эта вот игривость к вам. И будут появляться какие-то возможности, будут появляться мужчины. У меня тут цветочки. Вот так вот сегодня, видите, карты. Будут появляться мужчины, которые будут обращать на вас внимание, понимаете? И они будут готовы для вас делать какие-то действия, что-то для вас преподносить, какие-то подарки. Поэтому для двоечек, что еще могу сказать про вас? Ну, у вас, понимаете, вы вот в таком состоянии сдержанном, это не просто так. У вас была такая сильная обида, то есть какой-то мужчина просто вам, понимаете, нанес такие удары, то есть нанес вам такие удары, нанес вам такие, как бы, скажем так, травмы, что вы привыкли уже как бы сдерживаться, знаете, ради своей безопасности, не потому что вы такая холодная, не потому что вы, не знаю, какая-то злая ведьма, а потому что у вас произошли такие душевные перестройки, вы такую огромную внутреннюю работу провели, чтобы удержать себя в каком-то таком состоянии и чувствовать себя хорошо, что сейчас, конечно, вы уже лишний раз подумаете, даже если вы в отношениях, то вы уже знаете, как-то так не всякую тему подымете. Если вы свободны, то вы, как бы, знаете, еще так 300 раз подумаете, прежде чем с мужчиной сходиться. То есть вам хочется на самом деле такого, вам хочется любви, свадьбы, близости, ну то есть вам хочется очень теплых отношений. Но вы постоянно, как бы, вот выбор, да, вы постоянно в отношениях, вот как бы метаетесь, так или так себя повести, с этим человеком или не с тем, открыть сердце, не открыть. То есть у вас вот эта дилемма, но она не от того, что вы, скажем так, да, а потому что у вас были, как бы, какие-то проблемы, понимаете, были сражения какие-то. И я думаю, что здесь вот по этой карте, скорее всего, не два мужчины сражались, а вы входили в роль мужчины, и вы сражались со своим мужчиной. Вот мне идет такой посыл. То есть вот для двоечек у вас, скорее всего, вам приходилось входить именно в такие мужские роли и отстаивать себя рядом с мужчинами. Или вы выбирали таких мужчин, которые не вас защищали, а они защищали себя от вас, они боролись с вами. Поэтому давайте посмотрим совет вам на 8 марта. У меня тут, я очень люблю эвкалипт, он так пахнет. Почему-то сейчас мне это пришло, эвкалипт, видите, чувственность. То есть вам нужно пробудить свою чувственность. Почему-то я, когда вот сейчас подключилась к вам, сразу цветочек захотелось понюхать. То есть вам нужно расшевелить свое сердце однозначно. Да, ну вот, тут это уже другое дело. Когда вы расшевелили свое сердце, понюхали цветочек, посмотрите, какой красавец пришел. Ну, посмотрите. Какой холеный, бородатый, уверенный в себе, у него, понимаете, скала, он скала. Он скала, он мужчина, понимаете? Он не юноша, как там был, который просто сидят и смотрят, когда вы такая холодная. А когда вы в состоянии перестаете бороться, когда вы становитесь женственной, как бы такой, сейчас еще вот одну карту вытащу, она мне тут сейчас, она мне прям вот, я не знаю, что там за карта, она прям вот сейчас, она вот прям тянется. Класс! Вот видите, вот мужчина. А вот, собственно, то, что выходило, сейчас я вам покажу. Вот этот мужчина, во-первых, он бежит, да, спешит к вам. У меня эти две карты, они прям мне мозолили глаз. А вы понимаете, вот вы привыкли общаться с мужчинами, которые такие самовлюбленные. Понимаете? Вот, самовлюбленные мужчины. А вам нужно с мужчинами, которые вот такие, как скала. Вам нужно стать вот такой вот самовлюбленной, нежной, чувственной, нюхать цветочки и наслаждаться, понимаете? То есть вам нужно пробудить это в себе, разрешить это себе, раскрыть наконец-то свое сердце, понимаете? И тогда вот так вот приходит к вам в жизнь вот такой вот мужчина. Ну вот, я вот так вот карту возьму, чтобы вы их все видели. Можете заскринить себе двоечки, понимаете? Вот именно вот такой вот мужчина вам
по судьбе, понимаете, которого вы хотите. Разрешите себе это, и все у вас будет классно. Класс. Мне кажется, каждый по-своему шифрует, каждый, естественно, в каждом варианте раскроет какие-то свои нотки, свою историю, но вы знаете, я хочу в целом всем женщинам пожелать, вот учитывая те варианты, которые у нас сегодня выпали на послание вам от Вселенной, то есть выбирайте себя. Сейчас такие энергии, что если мы что-то, что мы скрываем от самой себя, понимаете? Если мы скрываем от себя какие-то боли, какой-то абьюз, какие-то ситуации, если мы скрываем, если мы позволяем этому происходить плохому, мы это приумножаем. То есть говорите стоп. То есть вы должны это в первую очередь сказать для себя: со мной так нельзя, я такого не принимаю, или я хочу по-другому, или я хочу это, я хочу так. Вот, понимаете, вы это не боитесь сказать во Вселенную, в первую очередь боитесь это сказать себе, понимаете? У вас эта отстраненность, она сама с собой. Этот как бы такой вот холод, он идет из вашего сердца, поэтому вам нужно растопить свое сердце, вот опять эта карта, полюбить себя, вот, полюбить себя, вот, и у вас сразу же, понимаете, начинают закладываться абсолютно новый фундамент в отношениях. Вот я сейчас эти две карты возьму, пусть они будут символом для второго варианта той работы, которую вам нужно провести над собой. Посмотрите, посмотрите на эти карты, какие они красивые. Вот, я вам поближе поднесу, видите? Закладывает совершенно новый фундамент отношений, видите, партнерство. Никто ни от кого не прячется. Но для этого вам нужно стать таким немножечко самовлюбленным человеком. Для вас это, поверьте, не будет во вред, для вас это будет только в пользу. Вот такие вот карты у нас сегодня. Послание на 8 марта. Хочу вас еще раз всех поздравить. Дарю вас свою любовь, свое сердце и свет. И пусть у каждой будет в этот день свет и любовь, и вы это все приумножите. Принимайте поздравления, поздравляйте сами, смотрите, как нам сказали в раскладе, по сторонам, кокетничайте, в общем, проявляйте свою женскую энергию, и все будет у вас прекрасно. А я вас целую, прощаюсь, оставляйте комментарии обязательно, мне очень это важно, какой вариант вам понравился, какой срезонировал, может быть, какой-то инсайт. Обязательно пишите в комментариях, что вы выбрали, пишите «принимаю» на каждый вариант, чтобы это отыгралось для вас. Разговаривайте со Вселенной через такие вот простые знаки. Ну и самое главное, будьте счастливы. Поздравляю вас с 8 марта. Подписывайтесь, ставьте лайки. Канал молодой, поэтому будем его развивать вместе.